Своих защитников страна должна знать в лицо. Под этим лозунгом в областном военкомате организовали встречу личного состава с участником АТО. С защитником Родины общались и наши корреспонденты. Нашему земляку Владимиру Цинкушу 26. По профессии он модельер-ювелир. Сейчас же парень – оператор-наводчик танка, поскольку в начале апреля был мобилизован. О ситуации на передовой говорит как есть, без прикрас. Приходится нелегко, порой бывает страшно, но бойцы держатся. Спочатку там дуже важко, хочеться додому, хочеться швидше туди втекти, ну а потім, коли розумієш, за чим ти там, дух стає більш рішучішим, сильнішим, мужнішим, і ти йдеш туди, вже не так боячись, як спочатку. Сейчас Владимир в отпуске по состоянию здоровья. После освобождения в Диевке его танк участвовал в патрулировании. Нарвались на превосходящие силы противника. Экипаж попрощался с жизнью, потому что просто силы неравные. Ну, засада готовят, готовят засады. Палят. Когда спалили одно БМП, когда пехота рассыпалась, и ты видишь, что просто все уже и танка обстреливают со всех сторон. Экипажу удалось уйти лесами. У Владимира легкая контузия, у остальных травмы более серьезные. Впрочем, даже эту печальную новость было перенести не так тяжело, как отсутствие вестей, говорит его супруга. Самое тяжелое это ждать дома, ждать. И страшно, когда не берет трубку. Вот это самое страшное. Когда ты звонишь, а абонент по зазоне или или он просто сбрасывает, зная, что он в бою. С женой и сыном Владимир пробудет неделю. Затем снова в зону АТО. В этой связи в военкомате напоминают о необходимости ротации военнослужащих. Это огромная моральная нагрузка, физическая нагрузка. И человек не может постоянно находиться в таком стрессовом состоянии. Это должны все прекрасно понимать. Приказом был военкома Владимир Цинкуш награжден грамотой за самоотверженную службу, мужество и героизм.